Всем привет! Меня зовут Дима, и сегодня я расскажу, как настроить выгрузку событий из TimePad в сервис email рассылок SendPulse. Это нужно, чтобы в автоматическом режиме передавать новые события из TimePad в другие системы. Например, в сервис SendPulse вы сможете отправлять новые контакты, по которым сможете настроить разные email рассылки. А теперь давайте перейдем к настройке. Для начала необходимо создать новую связь. Далее необходимо выбрать систему источника данных TimePad. Теперь необходимо указать действие «Получить данные». На этом этапе вам необходимо создать виртуальный аккаунт TimePad в сервисе Apex Drive. В этом окне вы можете дать ему название или просто кликнуть «Сохранить». Когда созданный аккаунт отобразился в списке, выбираем его и кликаем «Продолжить». На этом этапе вы видите URL для приема данных. Именно на эту ссылку будут приходить новые данные из TimePad. Для того, чтобы продолжить настройку, необходимо скопировать URL и перейти в личный кабинет TimePad. Далее необходимо перейти в раздел «Организация». Теперь интеграции, веб-хуки. На этом этапе вы можете отправлять веб-хук при разных событиях. В данном случае я хочу добавлять контакты в SendPulse при изменении статуса билета. В поле URL необходимо вставить скопированную ссылку в сервисе Apex Drive. После этого кликаем «Сохранить». Теперь необходимо перейти к вашему событию и произвести тестовую покупку билета. После этого возвращаемся в сервис Apex Drive и продолжаем настройку. На этом этапе вы можете настроить фильтр данных. В данном случае в этом необходимости нет, поэтому просто кликаем «Продолжить». Теперь вы видите данные, которые мы только что сгенерировали. Если на этом этапе данных нет, попробуйте выполнить действия, которые были описаны ранее. Если вас все устраивает, кликаем «Далее». На этом настройка источника данных TimePad успешно завершена. Теперь необходимо перейти к настройке приема данных. В качестве системы приема данных выбираем SendPulse. Далее необходимо выбрать действие «Добавить новый email». На этом этапе вам необходимо подключить ваш аккаунт SendPulse к сервису Apex Drive. В этом окне вам необходимо указать API ID и API Secret. Чтобы получить эти данные, переходим в личный кабинет SendPulse. Далее необходимо перейти в раздел «Настройки». Теперь переходим на вкладку API. Копируем ID и Secret и вставляем их в соответствующие поля в сервисе Apex Drive. Когда необходимые поля заполнены, кликаем «Сохранить». Когда подключенный логин отобразился в списке «Активные аккаунты», выбираем его и кликаем «Продолжить». На этом этапе вам необходимо выбрать адресную книгу, в которую вы хотите добавлять новые контакты. Теперь вы видите поля для создания нового контакта. В эти поля вы можете назначить переменный из TimePad. Для того, чтобы это сделать, кликните в поле и выберите переменную из выпадающего списка. Когда необходимые поля заполнены, кликаем «Продолжить». На этом этапе вы видите пример данных, которые будут отправляться в SendPulse в виде новых контактов. Если вас что-то не устраивает, кликните «Редактировать» и вернитесь на шаг назад. Для того, чтобы проверить корректность настройки, кликните «Отправить тестовые данные в SendPulse». После успешной отправки переходим в SendPulse и проверяем результат.
Если вас все устраивает, возвращаемся в сервис Apex Drive и продолжаем настройку. На этом настройка приема данных SendPulse успешно завершена. Теперь необходимо включить автообновление и выбрать интервал срабатывания связи, например, 1 раз в 5 минут. На этом все. Желаю вам успешных настроек интеграций и удачи!